провожал меня домой. Глядя на поля, не заметил я, что кто-то чешет прямо на меня. И раздался крик во мгле, кровь лицом по мне. Кто-то сзади голосил, а я гнал, что было сил. Тот ужасный крик все звучал в ушах моих, но я все дальше уезжал. Что же я натворил? Я же человека сбил, но он проехать не мешал. И раздался крик во мгле, кровь лицом по мне. Кто-то сзади голосил, а я гнал, что было сил. Утром сам не свой прибыл я домой, и зажег Гаспарин свет. Хочешь верь, не верь, на кровати на моей лежал кровавый человек. И раздался крик во мгле, кровь лицом.